Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Radhe Krishna. Radhe Radhe Grato appunto prasad. Radhe Radhe Radhe, Jai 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 Shri Radhe. Radhe Radhe Radhe, Jai Jai Shri Radhe. Radhe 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 Radhe, Jai Jai Shri Radhe.
очками. Не за деньгами, да? Согласен. Итак, Шри Рада Кунда Аштака, Шрила Рагунатха Дас Госвами. После того, как Шри Кришна расправился с Ашритасурой, демоном в облике быка, Шримати Радхика и ее Саки принялись, шутя, обсуждать Кришну, как ему искупить грех убийства быка. Ну, бык — это олицетворение дхармы, как говорится. Вот. То есть убить корову или быка — это даже греховнее, чем убить брамана. Так считается. Потому что Кришна очень любит коров и известен как Говинда Гопала, тот, кто покровительствует духовным чувством и коровам. Го Брахмана Хита Чаджа Хита Кришна Говинда Намо Намо. В конце концов, царица Вриндавны Шримати Радхика, ее подружки, своими руками выкопали и радостно заполнили водой Шри Радакунду. Позже благоуханная Радакунда дарует мне прибежище. На земле сердца того, кто совершает омовение Радакунди, вырастет исполняющий все желания дерева высочайшей премы, о которой не смеют мечтать даже главной царицы Кришны в Двараке. Позже несравненно прекрасная Радакунда дарует мне прибежище. Даже сам Шри Кришна, даже чтобы доставить удовольствие Шримати Радхике и удостоиться ее милости его взгляда, из уголков глаза регулярно омывается в Радхакунде, тщательно соблюдая все необходимые ритуалы. Позже несравненно прекрасная Радакунда дарует мне прибежище. Шри Кришна Луна на небосклоне Враджи любит это озеро так же сильно, как саму Шримати Радхику, жемчужину среди всех очаровательных девушек Враджи. И потому он сам назвал эту кунду в ее честь. Позже несравненно прекрасная Радакунда дарует мне прибежище. Милость, обретение благодаря служению Радхи Кунде заставляет прорасти исполняющий все желания лиану чистой любви к царству Враджи. И со временем на этой лиане распускается цветок желания служить этой госпоже Шримати Радхике. Позже несравненно прекрасная Радакунда дарует мне прибежище. Ой, почитай. Даже сам Шри Кришна, чтобы доставить удовольствие Шримати Радхике и удостоиться ее милостивого взгляда, из уголков глаз регулярно омывается в Радхакунде, тщательно соблюдая все необходимые ритуалы. Пусть же несравненно прекрасная Радакунда дарует мне прибежище. Шри Кришна, Луна на небосводе Враджи, любит это озеро так же сильно, как и саму Шримати Радхику, жемчужину среди всех очаровательных девушек Враджи. И потому он сам назвал эту кунду в ее честь. Пусть же несравненно прекрасная Радакунда дарует мне прибежище. Милость, обретенная благодаря служению Радакунде, заставляет прорасти исполняющую все желания лиану чистой любви к царевичу Враджи. И со временем на этой лиане распускается цветок желания служить моей госпоже Шримати Радхике. Пусть же несравненно прекрасная Радакунда дарует мне прибежище. На берегах Радакунды чудесным образом возникли 8 кунж,
названных в честь главных сакти Шримати Радхи. Наполненные приятным жужжанием шмелей, эти кунжи создают особую атмосферу для любых развлечений божественной четы. Нет более высокой цели, чем служить лотосным стопам Радхи, которая посылает Кришну наслаждаться любовными играми в каждую из этих изумительных кунж. Пусть же несравненно прекрасная Рада Кунда станет моим единственным прибежищем. Восседая на чудесном троне на берегу Рада Кунды, в окружении своих любимых подруг, наша очаровательная Свамини Шримати Радхика ведет приятные шутливые беседы с луной Враджи, Шри Кришной. Эти забавные словесные поединки сопровождаются многочисленными тонкими намеками. Пусть же Рада Кунда дарует мне вечное прибежище. Там, среди душистых лотосов, каждый день весело плещутся и резвятся опьяненные любовью Шримати Радхики и Шри Кришны вместе с их близкими подружками. Пусть же бесконечно прекрасная благоуханная Рада Кунда дарует мне вечное прибежище. Если преданный, горя решимостью служить Шримати Радхике, повторяет эту замечательную молитву Шри Рады Кунды, то даже в своем нынешнем теле он, по милости Шри Кришны, сможет очень скоро увидеть своими глазами не только ее возлюбленную Радхику, но также их многочисленные любовные игры. Созерцая эти игры и видя себя служанкой вечно юной божественной четы, такой преданный погрузится в безбрежный океан счастья. Это аштака читается в размере молитвы. Radha Kunda, Shyama Kunda, Girigavardhan, Kalindi Yamuna Jaya, Jaya Madhavan. Radha Kunda ki Jai. Everybody ki Jai. Yeah.